в вашем доме, если вы ему такое место определите. Приятно ли? И вот если мы теперь в переносном смысле, если мы упускаем Духа Святого в наше сердце, и потом этот храм начинаем напичкивать чем-то, прокуриваем хорошо табаком, пропиваем чем-то алкоголем его, там, наркотиками, кто-то умудряется его нашпигать этот храм уютно ли будет жить Богу в таком храме? А еще уютнее ли будет в таком храме Духу Святому валяться где-то под забором, или еще, так сказать, вот море по колено, то есть быть беспутным, как мы читали вот здесь. Опять же, вернемся к тому, что да, мы можем знать меру, знать метод. Четвертая еще позиция. Я просто говорю о определенных аргументах, которые сейчас просто без вывода делаем. 1 Коринфянам, здесь же, да, там, в 6 главу, откройте 11 и 26 стих, вообще этот отрывок говорит об особом священнодействии, которое происходит в церквях. Заповеди, которые оставил Иисус Христос, может, вы бывали в церквях, вы знаете, что... Да, эта заповедь называется «Причастие». Причастие, иметь причастие. И вот 26 стих 11 главы. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб и пьете чашу себе, смерть Господню возвещаете: доколе он придет. То есть, доколе, он придет. Да, доколе он придет, да. То есть для христиан уже употребление вина связано с определенной святыней. Это причастие, когда мы вспоминаем, всякий раз, когда вы ливите, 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 пьете чашу и смерть господня возмещаете. то есть уже происходит ассоциация. Всякий раз, когда я беру чашу, значит, я о чем вспоминаю? То есть чаша, беру ну, как бы для христиан Нового Завета, она уже символизирует, символизирует его пролитую кровь. И когда я беру чашу, я понимаю, Господь, ты умер за меня. Вот то, что в чаше, это символ твоей крови той крови. Если я только глупи, то только как написано, что только мое воспоминание. творите, только мое воспоминание. Представьте, собрались, так сказать, компании. Давай на троих бутылку помним Христа распятого, да? Mm -hmm. Как оно ассоциируется, да? Если вот таким образом. Давай вот так и такое, такое. Я просто немножко как бы провел вот несколько параллелей. Mm -hmm. Да, не настаивай, помните, я сказал, я буду честным. Я не могу говорить, Библия категорически запрещает даже каплю вина из Пятного. Нет, не верите в это Библии. Но исходя вот этих текстов, которые я говорил, то есть последствия вина, Библия негативно. Не смотри на вино, как оно искрится, оно как, как змея тебя потом ужалит, если ты где-то не остановишься или не будешь контролировать. Оно тебя ужалит, как змея. Дальше следующее. Вы храм живущего у вас Духа Святого. Не упивайтесь вином, потому что от него бывает распутство, ты становишься без пути, распутным, да. И, и четвертое, вино это всегда символ пролит для христианина, это пролитая кровь Христа. Творите, или пейте всегда, когда вы вспоминаете Христа, а не просто... Давай повеселимся, давай отметим что-то, давай омоем права там или еще отпразднуем это все такое. Если в этом понимании, да, для меня это смерть Христа и их символ пролитой крови. То, исходя из вот этих соображений, в большинстве все-таки евангельских церквей принято вообще не употреблять спиртного с другими целями, кроме как участия вечеря. Но опять же говорю, это принято, принято, исходя из из нашей, ну говоря по простому, не знаю как, ментальности скорее всего славянского народа, что для него трудно иногда бывает остановиться и сказать вот так: кто-то может себя дисциплинировать. А кто-то где-то там 50, а потом завтра уже 100, послезавтра 200 и таким образом. И мы знаем, как, к сожалению, наш народ ну, во многих, во многих так сказать, моментах просто спивается, спиваются люди. И все. Поэтому за лучшее мы соглашаемся в наших церквях. Лучше вообще не употреблять спиртное. Но, опять же, это, я говорю о том, как лучше если мы рассуждали, что такое хорошо и что такое плохо, то что воля Божья, чтобы мы творили какие дела.